Приветствую уважаемых подписчиков и гостей канала. Перед просмотром ставьте лайк, подписывайтесь на канал и не забывайте нажимать на колокольчик. Стало известно, что Асатрян Сергей Эдуардович, будучи, находясь в заключении на территории Саратовской области, требовал соблюдения прав осужденных, ровно так же, как и Беса Руставский, чем оба заслужили личную неприязнь коррумпированных сотрудников. По информации от наших источников, Беса Руставскому и Сергею Асатряну коррумпированные сотрудники предлагали пойти на договоренности и остановить волнения в среде осужденных, так как они имеют преимущественное мнение в арестантской среде, но те отказались, после чего их вывезли за пределы региона с целью мести в виде пыток, расправы и возможного убийства. Асатрян Сергей был этапирован во Владимирскую область, где на него оказывалось всяческое давление, он подвергался пыткам током, ему создавалась провокационная обстановка, ему запрещали встречи с правозащитниками. Асатряна примерно 4 месяца содержали в одиночной камере, в которой круглосуточно из 3 колонок играла музыка. За все время его ни разу не вывели на прогулку. Потом Асатряна вывезли в СИЗО-1 Новосибирска, откуда после встречи с адвокатом 5 апреля 2022 года Асатряна без объяснения причин этапировали из Новосибирска в распоряжение ГУФСИН России по Красноярскому краю. Адвокаты, по словам Юлии Чвановой, адвоката Сергея, объехали все СИЗО и пересылочные пункты Красноярска и соседних городов, но Асатряна не нашли. Она считает, что его могли намеренно скрывать из-за следов пыток. Правозащитники направили запросы во ФСИН России, ГУФСИН по Красноярскому краю и в прокуратуру региона. Через некоторое время стало известно, что Асатрян Сергей находится в СИЗО-1 город Красноярск, где на него продолжают оказывать давление. По нашей информации, Асатряну Сергею будут продолжать мстить, создавая провокационную обстановку. Сергей может быть подвергнут пыткам и попыткам убийства с инсценировкой суицида. Также 14 апреля был этапирован из Саратовской области Беса Руставский по направлению в Кемеровскую область, но после Нижнего Новгорода 16 апреля он без вести пропал. Беса Руставского искали его адвокаты и защитники, о нем стало известно лишь 20 апреля, тогда он находился в Кировской области. Конечный пункт прибытия Беса Руставского следовал в республику Коми, куда он прибыл 24 апреля и в настоящее время находится в СИЗО-2. Беса уже посетили сотрудники Республиканского управления ГУФСИН и сказали, что он поедет отбывать в единое помещение камерного типа, расположенное в город Микунь. По мнению местных адвокатов, в указанном учреждении люди содержатся в невыносимых условиях. Сотрудники управления не скрывали, что Беса Руставского отправляют туда из мести за его позицию, которую он проявил в защиту осужденных, будучи в Саратовской области. Параллельно события развиваются, и с Сергеем Асатряном 26 апреля он пропал без вести в исправительных учреждениях по Красноярскому краю. Адвокатам и родным Сергея демонстративно отказываются предоставлять информации о его местонахождении. У нас есть основания полагать, что этим людям будут мстить за того, что они не пошли на сделку. Адвокат Артур Асламазов отмечает, что Асатрян Сергей, который ранее отбывал наказание во Владимирском Централе, этапирован в распоряжение ГУФСИН России по Красноярскому краю. Во время этапирования я его посетил в СИЗО 3 Новосибирской области, где Сергей Асатрян мне рассказал, что во Владимирском Централе его пытали, через него пропускали ток. В настоящее время Сергей Асатрян находится в Красноярском крае. Последний раз я его видел 22 апреля 2022 года в СИЗО одного Красноярского края, но 25 апреля 2022 года мне сказали, что Сергей убыл для дальнейшего отбытия наказания. Я и другие адвокаты объездили все исправительные учреждения Красноярского края, и везде говорят, что его у них нет. Пошел на прием в ГУФСИН и попал к руководителю отдела по работе с организованной преступностью, майору Амосову, который сказал: «Я знаю, где Асатрян, но вам не скажу. Ищите».
27 апреля 2022 года возле здания ФСИН России и 28 апреля 2022 года возле здания Генеральной прокуратуры прошли пикеты в поддержку Сергея Асатряна. Его исчезновение мы связываем с тем, что мы опубликовали в интернете информацию о том, что в отношении него применялись пытки во Владимирском Централе, рассказал адвокат. Ломают ноги. Вот ему дали какие-то таблетки. Фейком я не верю, конечно. Нет, это не фейком, это реально. Вы знаете, его напоили какими-то лекарствами. Дают лекарства, которые он говорить не может, что с ним делают. Человек неадекватный стает. Я хочу сказать, что человек сидит, ему пичкают лекарствами, его бьют, его избивают. Человек приходит в таком состоянии, что не может пожаловаться. Если даже человек вор в законе, он имеет право, если это нарушение прав человека, Сведения, что его пытают. потому что он успел это сказать, а часто адвоката не может достучаться, потому что адвоката к нему не допускают. Это нарушение прав человека. Вы понимаете? Конечно. Да. Если бы были в другой стране цивилизованной, этого вы, может быть, не допустили. А у нас нарушение прав человека. И мы хотим, чтобы этого человека освободили или хотя бы дали нормальное, чтобы это было нормально, чтобы если человеку дали срок, пусть сидит. Покажи им плакат, покажи. Это неправильно, вы согласитесь со мной? Да, Человеческий. А мне Отойди. Господа, если прекратится балаган около Генпрокуратуры, будем вызывать сотрудников полиции. Попрошу отойти от здания Генеральной Мы хотим прокуратуры. всего лишь, чтобы добились. Вопросов нету. Мы хотим, Но чтобы беспорядка нашли человека. Вы понимаете, пропал Вопросов человек, нет. его Хорошо. пытают. Беспорядки здесь не устраивают. Мы не делаем никакие беспорядки, мы просто хотим мирно постоять. Постойте. Обратите на нас внимание. Вопросов нету. Стойте. Ваше гражданское право. Никто его не нарушает. Но не надо здесь Здесь скопление людей создавать. проезжают, ребят, хамят. Неужели человек, который сидит в тюрьме, он не человек? Что его можно бить током или что? Человек и так получил свое наказание, но и адвокат имеет право с ним видеться.